Погода на Кубани может резко испортиться. В регионе ожидается сильный дождь, ливень с грозой, а местами и с градом. Кроме того, есть вероятность, что ветер разгуляется до 20 метров в секунду. Такой прогноз актуален до конца суток. Чтобы обезопасить себя во время ненастья, нам рекомендуется по возможности оставаться в помещении. Во время сильного ветра держаться подальше зданий, откуда порывами может сорвать кровлю и другие конструкции. Это же относится и к остановкам, рекламным щитам и линиям электропередач. Что касается Краснодара, небольшой дождь с грозой здесь тоже вероятен, а порывы ветра местами до 15 метров в секунду. Этой ночью будет всего 10 градусов тепла, но завтра днем воздух прогреется до 20.